Друзья, добрый день. Вот так работает скиммер. Видите, вот это этот акваэскейповский скиммер. Очень хороший, надежный. Очень хорошая, мощная у него корзина, которая ни льдом, ничем, ни землей не поломает. И видите, вот как он прям все засасывает сверху. Видно или нет, как мусор, который попадает сверху, вот он все идет внутрь. Ну да, бросают листочек, видите, и прям как все это попадает сюда в корзину.